я печника, печка прохудилась. До него, признаюсь, ни с кем так не делилась. Кирпичи пока таскал, глину, инструменты. Я поведала ему личные моменты. Развожусь, мол, с мужем я, больше нету мочи. Почему, спроси меня? Храпит он ночью. И в Москве была ни раз, не жалела денег. Докторам всем на показ, смотрел и академик. А как он спит? Спросил печник. Да на спине убогий. Слушай, мать, как захрапит, раздвинь-ка ему ноги. День второй, печник пришел доделывать работу. Я накрыла ему стол за добрую заботу. Да хрен с ней с печкой. Офигеть! Перестал мой муж храпеть. Твой совет помог нам, Вася. Только мысли ход не ясен. Расскажи, как ты, печник, в тайны гениев проник. Академики, врачи сделать это не смогли. То мы рассуждаем по-простому, по-крестьянски, по-печному. Вот раздвинешь ноги тут, яйца сразу упадут. И с собой закроют жопу, перекрыв у тяги допуск. Если тяги вовсе нет, позабудешь храпа след.